Ирина – это родовое древнегреческое имя. В переводе имя означает «печальная песня». Европейской транскрипции имени Лина – Лиана или Лайна. Лине присущи стремительность, подвижность, Лиане – пластика, Лайне – чувственность и склонность к самосозерцанию. Эти три стороны одного имени. Иногда все стороны могут присутствовать в равной степени, но чаще всего одна из сторон значительно преобладает над остальными. За свою жизнь нередко бывает так, что Лина примеряет на себя все эти три маски. Лина может остановиться на какой-то одной из них, а может и менять в зависимости от обстоятельств. С одной стороны, в имени присутствует незначительная разноликость, но в то же время эта особенность дает широкие возможности. Кроме того, из-за этой особенности Лина становится самолюбивой, а возможность становиться разной подталкивает ее к скрытости. Трудно заранее предсказать, как это скажется на судьбе Лины. У женщины, которая остановилась на Лиане, в характере преобладает властность. У Лайны главная цель в жизни – расчеты на счастливый и удачный брак. У Лины в характере отмечается логичность, целеустремленность и повышенная эмоциональность. На первый взгляд она довольно проста в общении, но часто за этим скрывается ранимость, которую Лина старается никому не показывать. Лина старается не показывать окружающим свои многочисленные обиды и внутренние переживания. Лина энергична, часто обладает отличным чувством юмора. При ее скрытности большую опасность представляет внутренние переживания, из-за которых со временем Лина часто становится очень раздражительной. Лучший выход из этой ситуации перестать накапливать внутреннее напряжение, сгладить свое самолюбие и обернуть свое чувство юмора к себе самой. Добрая самоирония позволит Лене уменьшить количество жизненных проблем.